Буданов дав інтерв'ю, в якому сказав, що ситуація на фронті лишатиметься складною ще принаймні місяць, армагедону не буде. І на запитання про часів яр, чи зможе Україна зокрема втримати, він сказав, що він утримається від відповіді. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, ну часів яр? Чи постане питання так про втрату часу? я роз вашої точки зору, і коли Будана говорить про цей місяць, так е, тільки місяць майже на увазі, а далі що ну ви говорите там ну про осінній період, ну тоді якби там це з погодою пов'язано. А Будана з чим пов'язує. Як, як, як ви думаєте? Ну от, скоріше, він дуже розвідка. Розвідка понімає і може просчитати кількість сил, серед противника. Розвідка точно знає у наших. В нашем количестве частей подразделений и укомплектованности их, естественно, знает определенные временные рамки поставок продукции, номенклатуру и количество. И, естественно, это все можно рассчитать. И, скорее всего, Буданов, понимая эти расчеты, планирует, ну, по крайней мере, заявляет о том, что где-то еще месяц у нас будет довольно-таки тяжелая ситуация, связанная, скорее всего, с опозданием захода на помощи, которую нам пообещали. Мы же видим, F-16 нет, достаточного количества вооружений нет. Восточная, Восточный фронт сейчас сыпется, отходит. Мы же это видим, что мы, мы проваливаемся практически по всей ширине фронта из-за недостаточного количества боеприпасов. Вопрос, это вопрос в перераспределении, то есть это вопрос в в Министерстве обороны, в, Умер, в Умерове, или это вопрос в наших партнерах. но ну, это Буданов вот, об этом, естественно, умалчивает. Но, тем не менее, мы проваливаемся по Восточному фронту. У россиян тоже Буданова ну, вот прекрасно это значит, что россияне в ближайшие полторы-две недели будут серьезно давить, особенно по Восточному фронту. Значит, может быть такой один из вариантов отход, отход на вторую линию обороны, а это уже обрушение фронта практически до... Уровня того же Славянска, Краматорска, Дружковки, Константиновки, того же, ну, очередно они уже продавили до, до той же трассы на Покровск, Карловки, Курахова, то есть это по, по югу, если смотреть. А дальше, естественно, продавливание будут пытаться продавить нас до Покровска, то есть до границы. Потому Буданов, скорее всего, видя все эти проблемы, не может ответить непосредственно на конкретный вопрос в лоб. Мы это прекрасно, эти проблемы мы прекрасно понимаем, мы просто не знаем, куда она знает, мы не знаем. Все-таки баз, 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 базовые, базовые проблемы, то есть нам не дают достаточного количества вооружений или это вооружение не доходит до восточного фронта. То есть какие базовые? Плюс опять же, недостаток личного состава Сейчас в строй становятся силовики. Это им можно сказать спасибо за это. Главное управление над полицией 10% выделило. Там есть моменты, связанные с другими силовыми органами, но этого недостаточно. То есть недостаточное количество, так как те моменты, связанные с рекрутингом в части, они также провалены. Почему? Потому что рекрутинг не прямой запустили, а запустили рекрутинг прокладочный, так называемый, под ТЦК. Этого не надо было делать, надо было запускать еще в прошлом году прямой рекрутинг непосредственно в бригады. Время сейчас упущено, потому придется силовикам, силовикам конечно, в большем процентном отношении становиться строить практически до 30% надо будет силовиков привлекать Для внутрішніх я имею в виду, для того, щоб перекрити недостаток лісного суставу ворожових сил України, також будано говорить про те, що потрібно Крим відрізати від російського сполучення і каже проте про те, що нам у цьому допоможуть атакамси. Напевно, у вас виникне питання, а коли це відбудеться, я вірно розумію чи ні? Ну, діло в тому, що ми вже говоримо про те, щоб його відрізати скільки десятий год. десятый год отрезаем, говорим, и атакамсы у нас уже есть, и почему-то мы не видим движения атакамцев по Кечевскому мосту. Да, работают, работают по Бельбеку, работают по ПВО противника, по радиолокационным станциям, вот не БМ отминусовали, но, тем не менее, если было бы достаточное количество атакамцев, то два десятка атакамцев, заходящих на Керченский мост, мы точно бы его из строя вывели. Не уничтожили, вопросов нет, его уничтожить можно только либо подрывом непосредственным, либо одной эскадрильей бомбардировщиков с свободно падающими авиабомбами. Но повредить-то точно повредили. Вопрос, почему это не делается, вот вопрос к нашему генералитету, больше к Генштабу. Скорее всего, почему что он принимает решения, особенно по атакам, по ракетным войскам, они непосредственно подчиняются главкому. И опять же, недостаток, баз, базисных цифр нет. То есть это недостаток ракет, это тоже может быть причина, потому что у нас просто нет 20 ракет, чтобы зайти на Кечинский мост. Либо это, допустим, какие-то другие причины, которые не дают возможности принять решение по уничтожению Кечинского моста. То, что его надо отрезать, да это уже понятно, наверное, в Пингвином Арктики. То есть и вопросы вопросы по принятию решений, это сейчас они напрямую в Генштаб военно-политического руководства Украины, ну, естественно, к нашим, к нашим партнерам. Возможность однозначно есть. Вопрос просто оттечь сейчас Крым от поставок российских. Это 7, практически 7 мостов надо оттекать. Это воздушный всем 76 но сейчас работаем по, тому же, по тем же аэродромам, это морской мост, это большие десантные корабли, вот они пытаются где-то спрятаться, на почему-то в спрятались, а мы туда не двигаемся. Опять же вопрос к нашим генералам, что случилось, что Новороссийск куда-то улетел в четвертое измерение, что там такое, что же бабка пошептала какая-то, то есть священная корова этот Новороссийск. Керченский мост, такая же священная корова. Ходим вокруг да около, а до сих пор вопрос не решен. Он уже скоро при чего излицах этот Керченский мост будет. Это непосредственно вопрос военно-политическому руководству. Он уже не просто назрел, он уже перезрел. Что вы там, чем в конце концов занимаетесь? Где, хоть скажите тогда, выйдите, скажите. Нам, нам не дают атаканты. Непосредственно. То есть нам нет, у нас нет количества атакантов, потому мы просто не можем в данный момент поработать по Керченскому мосту. Или еще нам запрещают. Нам передали атаканты и сказали, Керченский мост не трогать, потому что она священная корова. Его продали еще в 2014 году, его строительство. Допустим, Хабатников. Кто-то строил тогда. Абрамович или Радинович, ну кто-то из этих товарищей. То есть э -э -э, Ротенберг, по-моему. Ну кто-то из них с израильскими паспортами. То есть продали, так ну, скажите, мы тогда будем как-то по-другому к этому относиться и не будем нашего главкома винить в непринятии решения. Есть Керченская переправа, она, кстати, запустилась опять. Удар был, но мы ее полностью не уничтожили. И вопрос в том, что запускается сейчас железная дорога э, с по сухопутному коридору. То же самая картина. Ни, одна, ни одной ракеты по железке по этой не запущено. Они, все мосты, которые стояли, их уже поставили, они уже работают. Ни одной ракеты туда не летит. То есть что происходит, сейчас, кстати, немножко непонятно. Уже и даже Буданов вышел с этими вопросами, что надо уже... уже это, это он не просто так сказал. Ему тоже, у него нет ответа на этот вопрос, а что происходит. Надо давно уже отсечь Керченский мост от связи с Россией, а до сих пор палец о палец никто не вопрос к военно-политическому руководству, э, даже у Будана уже, ну, по крайней мере, исходя из его Був удар по Севастополю э, у Російській Федерації, зокрема, звинувачили у цьому у Сполучені Штати Америки. Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що Росія розміщує військові об'єкти біля цивільних районів у Криму, щоб стримувати українські удари. Тобто, чи можна констатувати, що це дійсно так і що там у росіян немає виходу? І скажіть, будь ласка, от видання за телеграф пише про те, що удар по Севастополю змусить США замислитися про нещодавне послаблення правил на використання зброї? Тобто, чи це дійсно так? Може як? с шазме может чего ну однозначно может потому что они могут просто зацепиться за эту тему и сказать ну вот, вот так вот сложилось вот мы больше не можем но ну, это будет просто это не причина это будет э, отмазка простая для того чтобы перекрыть какое-то движение или или разрешение работать и так далее и тому подобное не э, россияне размещают военные объекты, там, где живут гражданские россияне, работают. Это, это, так было на Донбассе, в Донецке это так было. Это когда ограды загонялись во дворы, из дворов десятиэтажек на, начинали работать по нашим ребятам. А в Крыму все наоборот. В Крыму к военным объектам, а там в основном военные объекты, они стационарные, они еще Советского Союза, там больше 150 стационарных военных объектов, туда россияне напичкают гражданских. То есть они на этот авианосец, непотопляемый так называемый, который является Крым, они напичкали его, восстановили военные объекты еще э, советские, и туда пытаются загрузить россиян гражданских для того, чтобы телами гражданских, в том числе и детей, прикрыть военный объект. То есть обратный, обратный ход идет. Ну, в этом как раз вся российская власть. Именно вот так, они, вот так она действует. Но это ж, представьте себе, Крым это, – это объект, который подвергается постоянно ударам. На этот объект, то есть это поле боя реальное. Почему? Потому что россияне захватили нашу территорию, мы можем ее отбить только военным путем. Естественно, это поле боя. Вот та же самая картина, если бы не сейчас в Волчанск загнали детей какого-нибудь Магадана или Сахалина на отдых. Ну а что нет? В Крым же загоняют. Или там в Бахмут, туда ближе под Часовьяр, или в Марингу, или в Очеретино. Там тоже высота, можно позагорать. Ну вот загоните туда несколько сот тысяч россиян, детей, и потом рассказывайте, что по ним что-то прилетает. Вот та же самая картина по Крыму. Загнали россиян в Крым понимая, что будем работать. Это вот прикрывают телами российскими, чтобы потом носиться по всему миру, рассказывать, какие украинцы нехорошие, что пытаются отбить свою землю военным путем. Ну а то, что работали атакамцы по Бельбеку, так мы работаем сколько? Второй месяц. По Бельбеку работаем атакамцами, причем и кассетными, и мы несколько раз с вами говорили о серьезности этой работы. Бельбек – это один из основных аэродромов севернее Севастополя. Естественно, они его используют как основную базу, и туда будут однозначно лететь атакамцы. Вопрос как они их пытаются сбить, мы сколько раз говорили, их сбить практически невозможно теми силами и средствами, которые есть у России. Но у них С-300 и С-400, они баллистические ракеты практически сбить не могут. И естественно, особенно когда восходящую траекторию не видят. Сначала мы уничтожаем не БМ, который как раз отслеживает восходящую траекторию, передает информацию на следящую систему, которая должна рассчитать точку встречи, а этого нет. Естественно, россияне что делают? Они э, пытаются сбить уже на нисходящей траектории Атакамс. Она заходит, у нее больше двух махов скорости захода на цель. И вот они С-300 пытаются их позбивать. Да не попадут. А после того, как С-300 промахивается по атакамсу, куда, куда она летит? Она летит э, или э, падает на землю, как, как по Харькову примерно та же самая картина. Либо идет самоуничтожение в воздухе. Так это еще лучше для тех, кто на земле находится. Это сверху начинается полки. Ну, вот то, что произошло сейчас под Севастополем. То есть, ну, опять же, вопрос не в этом. Вопрос в том, что какой дурак, извините за выражение, туда детей отправляет. Ну, и почему никто не отправляет в Часовьяр Ну, вот, или в Бахмут. Это та же самая, я уже сказал, это та же самая картина. Потому это вопросы к тем немножко недоразвитым российским руководителям, которые идут на поводу усильно до развитых российских руководителей, которые прикрываются гражданским населением, пытаются спасти крыс.